Бывший секретарь Совета национальной безопасности и обороны Украины и глава штаба партии «Европейская солидарность» Александр Турчинов предрек экс-президенту Петру Порошенко должность премьер-министра, если фракция войдет в коалицию с правящей партией «Слуга народа». Об этом он рассказал в интервью BBC News Ukraine. По словам Турчинова, руководство Европейской солидарности не исключает возможность образовать блок с партией президента Владимира Зеленского, но потребует в таком случае выдвинуть Порошенко на пост главы правительства. Он добавил, что такой вариант станет приемлемым, если «Слуга народа» хватит, если не ума, то хотя бы инстинкта самосохранения. Согласитесь на объединение и провести парламентские выборы досрочно. При этом глава штаба отметил, что сомневается насчет согласия правящей партии участвовать в коалиции. Он предрек республике развал в случае отказа пойти на такую сделку. Когда вдруг они прозреют и захотят работать на свою страну, обратятся за помощью, чтобы остановить этот хаос, сказал Турчинов. Очередные выборы в Верховную Раду должны пройти на Украине в 2024 году. Тем не менее, по результатам социологического опроса, более 60% украинских граждан считают необходимым провести досрочный распуск парламента и новых выборов.